Итак, снова всем привет! С вами команда компании Версагра. Приехали в хозяйство в Кировоградскую область поснимать наши очистители ряда на э, сейлку John Deere 7200. Но это не простые очистители ряда. Это очистители ряда в форме акульевого зуба. Плюс они оснащены еще опцией бандажа вот собственно очистители ряда форма очистителей чтобы лучше по кукурузе работать для чего бандаж бандаж для того чтобы во первых контролировать глубину хождения рабочих органов вот ну, самих зубьев не давать им заглубиться больше чем надо плюс бандаж идет по бокам рядка разбивает крупную грудку на более э, мелкую чуть чуть вот не переуплотняет, кстати, он специально выполнен такой формы, он не переуплотняет ряд. Фермер очень доволен тем, что он и поставил именно бандаж, он говорит, я работаю по стриптил технологии, и вот бандаж мне как раз очень-очень-очень зашел в тему. Мы тоже делаем стриптил агрегаты, кто интересуется этой технологией, вот. посмотрите на у нас на канале есть видео работы нашего стриптила и агрегата эксклюзивного, такого в Украине нету. Мы сделали полностью под заказ. Они уже досевают это поле. Мы примотаем камеру к сеялке, чтобы вы могли посмотреть обязательно на работу очистителей. Они стоят в плавающем режиме, то есть они будут вот по рельефу почвы четко вот идти срабатывать так как они должны срабатывать ни глубже, ни не... меньше давайте подробнее про очистители заваривайте себе чаек чтобы можно было понаслаждаться нашей красивой украинской природой живописными краями и поехали Поле сеется. После кукурузы тут пожарные остатки кукурузы. Вот, собственно, само поле. Только что прошла селка тут. Вот она поехала дальше, а мы Снимаем для вас селка 16 рядная. Вот, собственно, видим где-то, кстати, вот большие кучи поживных остатков. Где-то поменьше. Вот прошелся по ряду очистителей ряда. Наш здесь кутер не стоит. Только наш очиститель ряда вот раскидала в сторону очистителями ряда поживные остатки. Вот, как видите, тут прошла сеялка. Вот такой вот результат. Ну гляньте, разве не чудо, Ну, не прелесть, ну не заслуживают ли лайка наши чистители ряда. Вот, гляньте, как идеально. Оп, прошелся, прошелся. Давайте подойдем ближе к куче. Вот смотрите, куча какая поживных остатков. Я честно пока еще не спрашивал, откуда она взялась тут. Что, вот нету, нету, нету. А тут бац. Смотрите, вот он шел. Вроде. Шел, шел, шел Да, тут вообще прям хана сколько их Но он прошел, раскидал Вот видите, все равно Он свою работу выполняет На пятерочку На наши очистители ряда Действует компенсация Не все производители Могут предложить вам компенсацию У кого особенно там какие-то большие сеялки, Переходите на наш канал Подписывайтесь, следите за нашими новостями мы проводим розыгрыши сельхозтехники, поддерживаем наших украинских производителей. Вот. Подарки свои по сельхозтехнике, кому попало, не связанным с производством, мы не дарим. Дарим только тем, кто работает в господарстве, кому эта техника действительно нужна, кто нуждается в обновлении парка. Работу наших очистителей отсняли, акулий зуб с бандажом. Пишите в комментариях, что вы думаете. Комментируйте, пожалуйста, обязательно. Мы читаем каждый ваш комментарий. Спасибо большое, особенно про наши новые агрегаты, про розыгрыши. Многих, кто даже стихи пишет. Реально нам безумно приятно читать ваши комментарии. Спасибо вам большое за поддержку, за доверие, которое вы даете нам. Мы вас будем благодарить за это максимально качественными агрегатами новыми технологиями будем стараться учитывать все ваши пожелания, требования, придумать что-то максимально эффективное и в то же время простое в обслуживании. Реально очень, очень, очень вам благодарны. Ставьте лайки. Подписывайтесь на наш канал, кто еще не подписан, следите за нашими новостями. А мы уже будем ехать домой, либо дальше ехать, снимать что-то новое интересное для вас. Все, всем пока, больших вам урожаев, и чтобы влага никуда не убегала.